Добрый день, компания ArtFlame хотела сегодня презентовать вам новую модель камина Corsica. Corsica обладает пультом дистанционного управления, который позволяет регулировать яркость пламени, запускать в режиме отопления 750 1,5 кВт. Кроме этого, есть, как видите, программатор времени до 8,5 часов. Мы можем запрограммировать работу данного камина. Хотелось описать, как работает система отопления. Это конвекторная система, и она выдувает воздух с фасадной части. Дальше, в этой модели есть один интересный момент. Это дрова, которые слегка выпирают вперед, что создает видимость натуральных дров.